Самое лучшее в этой ситуации — слушать свой организм. Надо дать ему просто немножечко отдохнуть. Об этом был разговор. Основное мое заявление о том, что исключить из питания рыбу, мясо, яйца, сладости, мучные продукты, да, это все было сделано только с одной целью, чтобы дать организму немножко отдохнуть. Ну, кстати, короткое голодание — это даже, в общем-то, не голодание, а просто отдых 24-36 часов. Да, это официально уже называется голоданием. Если вы не употребляете пищу, можете пить воду, можете ее не пить, там сухое бывает голодание. Но тем не менее, это состояние, оно как бы физиологическое для человека, и никаких, опять-таки, я говорю, здоровым людям никакого вреда оно причинить в принципе не может. Но надо понимать, что когда вы уходите в такой процесс, голодания, естественно, в организме начинают происходить немножечко другие организмы. Если это накладывается